О! О, господі, де я, друзі? Де я? Ну, ладно, що ли? Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я попав в якийсь невідомий Сесві. І, коротше, друзі. Е... Друзі, а ви, а ви пам'ятаєте ось це короче, місце? Пам'ятаєте його? Це ж місце, де ми з Нубіком против цунамі з води стражались, пам'ятаєте? От наші золоті големи. Ось ось наші тепер дві корови, свині і дві курки, навіть яйця знесли. Ну-ка. Оп. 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 Блін, жаль, що нічого не попалося. Ну, капець, ребята друзі. Взагалі капец, я взагалі не розумію, як це зробити. І Гречі портал. Я з нього вилетів. Може бути. Треба ж обрати на нього побіжати. Ладно, друзі, давайте обрати побіжимо! Давайте біжимо! Не поняв. Чому портал закрився? Ні-ні-ні, ні, ні, я не хотів цього. Ні, я не хочу цього. Я що потрапив в світ? Тепер я де? Я один проти якихось цунамі. Ні, я не хочу проти якихось цунамі сражатися. О, тут якесь редстоун, може бути, отак. Ні, взагалі нічого не працює. Що мені робити взагалі? Ну ладно, що ли? Давайте підемо в мою тепер хату. Тому що я тут тільки єдиний в цьому світі. Так. Давайте... Ох, нифіга собі. Нифіга собі тут рєсів. Тут є, конечно, золота ось така броня, вона суперна крута. І ось такий мечик. Есть 42 таких золота, помятайте, мы вместе с сорок 42 таких золота здобули с наших золотих големов. Ну, вроде бы, примерная цифра. Так уж есть марагды, стак стейков, стак хлеба. Так уж есть такие семена, морковки, картошечки и пшеницки, и мотыга, и много ведер воды, и железные инструменты. Ну капец, друзья, это вообще капец. Я вообще не знаю, что мы не Ну капец вообще. Это вообще капец. Ладно, давайте пидаем, давайте что ли огород сбудуем, вот так. Я, в принципе, с удовольствием уже ма... Ну как, мастер, новичок, нормальный такой. Так, и вот такой, и, и тут в было, да, тут забор, всякие семена и ведерка воды. Ну давайте погнал займемся вот такой штукой. Так, ну что, погнали. Давайте сделаем, так сказать, мини-контур нашего огородика. В принципе, он такой большущим не будет. Но должен хотя бы в себе что-то растить. Надо, наверное, с собой топорик взять, чтобы рубить неудачные дробы. Неудачные вот такие вот огороджения. Вот так вот рубим, рубим. И вот так вот, в принципе, вот такой огород у меня получается. І, в принципі, детось ось такий огородик в мене вийшов ось така площа. Тут треба мені розлити воду зараз. Ну що, ямка готова. І пора заливати воду. Ось так от, ось так от. І зараз іще якось ось так от. Все. І вроді тут повинен бути. Да, це тепер пісконічний стощик. Я знаю, що я така в Майнкрафті. І це реально дуже круто, тепер в мене є безконечна вода. круто-круто. Так, ну давайте вже посадимо мою. мою, так сказати, огород міні. Давайте тоді сюди посадимо пшеницю, а сюди морковку. А картошечку я по посаджу, наверное, в наступній серії, коли в мене буде, короче, ну... Наступній серії, коротше, послужу поки що так, того що маритись цим цим огородом не буду. То хоча, якщо цунамі взагалі прийде, ви прикиньте. Як це буде дуже не круто. Давайте підемо там на мій огород. посмотрим, що там є. І давайте ось тут посмотрим, Ну, в принципі, тут ще все вирощується. І о, друзі, ви це бачите? Це, це якийсь гравій? Ну-ка, давайте підемо. Ну-ка, це що за дім із гравією? Такий гравій та реближнік. Так сказати, каміння. Ну, давайте заглянемо внутрь і. О, Що? Цунамі із грав'я вже близько. Що? Ні-ні-ні! Ми тільки з знову комплекем збавилися цунамі з... С воды, ну, это конечно, а же, а це же приплыло цунами с гравию, ну, блин, ну, ладно, так сказать. Буду, так сказать, вот так вот сделаю, это будет, здесь будет круто, и эти золотые големчики, мне их нечем покормить, у меня нет золотых яблочек. И у меня были бы, если бы у меня было бы дерево. А так у меня дерева нету. Значит, яблочек нету, потому что яблочки растут на деревьях. Так сказать, яблоки растут на деревьях? Але я вообще не понимаю. Ну капец, друзья, что мне рубыты? Почекайте. Реально, погляньте, вода заменилась на вода из гравию. Это что такое? Я не хочу. Що це таке? Я. Де, що? граві деплоски, що? Блін, цунамі вже, напевно, дуже близько, тому що вода замінилась. Це вже знак. А ця аграва коробка я, напевно, її сохраню, але якщо цунамі не змиє буде як доповнительний склад, я її потім перероблю, і буде мені як склад. Але зараз нам тут не до складу, нам потрібно робити захист від сраного цунамі. Я в принципі знаю, як зробити першу волну цунамі. У мене є стак. Ну Ні. <coughs> ну ладно, друзі, все я вже взяв свою земельку. Погнали, коротше, будувати. Перше, що я зроблю, це охорожу моїх суперних коротше животних. Це найголовніше. Отак от я зроблю для першої волни цунамі ось таку ось таку фігню. Так, ось так от. Обязательно захистити оцей портал, тому що, якщо там все з моєї механізму, то я ніколи не вернусь до Ну, Давайте будемо будувати. В принципі, отак от. Вже і, в принципі, ось так от. Ось так, ось так. Погнали. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Блин, он уже стак закинчився, як так швидко? Ну капец за вообще. Опа. Оп, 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 оп. Так, быстренько строим. Вот тут мы сделаем дырочку специально, чтобы поставить вот такую дверьку. Да, вот такую дверьку надо поставить обязательно. Оп, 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 оп. Обязательно, что, чтобы моих животных не затопило. Я обязательно их веду в бункер. Так, курочка, давай. Давай, падай в бункер. И ты, корова, тоже жирная, падай в бункер. Давайте, падайте в бункер. Скоро пропадет цунами. Вы дурацкие коровы. Давайте, падайте, а то вы хотите уплыть от меня. Так, давайте, свинюшку затолкаем. Надо курочку затолкать. Все. Я всех загнал в этот бункер. В принципе, огород же, в принципе, загон бессмысленно. Але стоп. Он же может снести мой, мой загон. Ну ладно, давайте побудем какой нибудь мини из загона. Давайте побудуем Так, вот так вот. Вот так вот, вот так вот. Вот так вот еще возьмем вот так трохи земельки. И вот так вот будем устроить. да так вот так строим строим и все готово мой загон защищен на кучу очень много процентов <социт> цыпленок вылупился цыпленок цыпленок иди к мамочке все иди к мамочке вот так вот все короче да ладно друзья короче вообще капец <социт> я вспомнил в менеджере и город Так, треба обов'язково захистити мій город. Хоча я тільки начав свій город. Я не хочу, щоб його змило нафіг, сразу же. Все, коротше, ладно, все погнали. Будуємо будуємо такий захист для мого огородика. Все-все. все Він готовий. І саме головне, я хочу зараз устроїти портал, особливо його механічну сторону. Чтобы на всякий случай цунами не смыла весь механизм и не испортила Мне, типа, я хочу вернуться назад к, к Тубику Так Также вот так вот портал вот тут закрою. Тут сюда тоже не попало ничего. Все, в принципе, портал закрыт. Мы защитимся от во первых волн зомби. А то цунами. Ну и все, в принципе, можно еще вот так вот заборчик тут поставить чтобы точно пережить этот цунами. Вот так вот. И еще вот поставить вот так вот земельку. И... Ну и все, и давайте будем чекать цунами. Ладно, друзья, блин, что-то себя дочекался этого. Я вообще не могу дочекаться этого цунами. Я уже, я уже жду часа, например, даже два, мне так кажется. Построю, я тут забыл вставлю построить. построю. Вы бачите це? Почкайте. Так, мне це не мозолиться. Так, ща протру глаза. Я протру глаза. И нет, це мне не мозолиться. Що за срака? Це, це, це реально цунами из гравья. Воно прям іде до мене. Капец. Капец, капец. Все, я иду домой. Надо скрафтить лодочки, надо скрафтить лодочки. Ладно, все, друзі, давайте погнали, погнали, погнали. Все, все все, робимо собі ось такі. Робимо собі три ось таких от лодочки. Все погнали, погнали. Так, все це лишнє, мені треба так убрати, воно мені не потрібно. Ось так от, все, все, все. Так, все пішли. Так, ладно, друзі, це перша вона. Щось дуже довго доходить. І погляньте, яке реально це цунамі огромне! Но она реально даже огромная. И жирная кейс. Да на сто процентов мне щепка в щепка Так, я подбегаю же до этого цунами. Давай, давай. Давай будем садиться в этот цунами. И все, погнали их. Все, я пошел в этот цунами лошарское. Ну что, ребята, я заплываю. Фу, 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 фу. Да все-таки подуть это не самая лучшая идея, все-таки, все-таки. Давай, давай. Фу, три булька бы осталось. Ладно, все, давайте, давайте, курс меняем. Все, плывем назад. Все, давай, плывем в конце цунами, давай. Все, давай, мы плывем в конце. Ну що, друзі, я прыгаю! Югу! А, а де мій Дім? Я куди взагалі приземлився? Де я? Ладно, це цунами дуже медленне. Я перевірю зараз своїх животних. Ладно, всі ми з ними все нормально. А з галімами теж все нормально. Блін. Ладно, тримайте вам тут золотий шлем. Кушайте на здоров'я, того що мені він все одно не потрібен. Вот так вот, короче, да. Мерку обязательно закрываем, коленочку тоже. И первая волна майже дошла до моего дома. Ну вы сами посмотрите, какая огромная это цунами из гравия. Мне так кажется, никогда не было такого цунами даже в реальной жизни. Не будет. Ну капец вообще. Да, короче, устал какой-то со фигня, блин. Вообще, это только, блин, плавать-то умеет. Ну, все, короче, давай, блин, наплывай, да, блин, забыки вот эти вот. О, плывем, плывем, фух, фух, все, я начал курс нормально держать, ребята. Реально, этот цунами из гравия уже огромное, оно очень огромное. Ладно, курс налево, так сказать. Так, вот так вот. чих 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 Главное не выпасть. Главное не выпасть из цунами. Ладно, уже пофиг на эту лодку. Пофиг уже на нее. Все, идем. Ребятки, все. Это уже я реально... Ребята, это уже реально уже не шутки, потому что... Потому что вот, посмотрите, этот цунами, оно слишком быстро идет. Оно прям слишком быстро идет до моего дома. Ладно, давайте все, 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 давайте быстренько вот так вот тут э, поставим. Блин, блин, блин. А как мы вообще огород? Как мне, как мне на него забираться? О, это первая волна до меня уже подходит. Надо, блин, надо было разобрать ее сраный дом. И может быть, и может быть этот цунами ко мне даже бы не пришло. Уходи, дурацкая цунами! Я тебе вот, вот так вот поставлю. Вот такой вот такую защиту своего дома. Такую вот защиту, короче, да. Все, поставлю еще одну такую защиту. Блин, придется, конечно, дерево потратить, ну и ладно. Все, короче, все. Все, цунами, ты не пройдешь ко мне никогда больше в своей жизни. Все. Все, давай, цунами, сталкивайся с этим и уходи нафиг отсюда. Давай, братская, ты цунами. Да, она столкнулась. О, а там же вторая волна есть, я про нее вообще забыл. Ну капец, вообще все-таки мой дом накроет, и это огромное цунами. Все-таки накроет меня. Что-то он такой медленно, если честно. Вообще медленно, но быстро оно... По-моему, оно очень быстро идет. Так, все, быстренько, быстренько. Чтобы не затекло никуда ничего. А здесь мне надо для лодочек. Да не надо затекать, пожалуйста, цунами, не надо. Нет, оно начинает затекать. Ладно, это уже бесполезно, дерево уже все-таки. Я все равно дерево-то уже трачу, если честно. Тут капец! Все, надо быстренько до дома и ты из высока смотреть. Вы просто посмотрите это цунами, оно все пожирает. Надеюсь, он мой огород не пожрет, надеюсь. Оно затекает прям во все щели. Это цунами, дурацкое. не затекает никуда там. Это вообще огромнейшее цунами, которое... И тем более, нет, это не самое огромное цунами, которое я видел. Это самое широкое цунами, которое я видел в своей жизни. Может быть, это вообще цунами не одно. И таких несколько цунами вообще, прикиньте. А этот грамм можно вскопать? Блин, нельзя. Ладно, давайте возьму я лодочку, поставлю ее. И погнали в это дурацкое лошадское цунами. Давай-давай, плывем-плывем в это лошарское цунами. Главное, чтобы мой дом вообще не затопило. Вот, давайте будем вот так вот идти. И давайте вот так вот заплываем в это дурацкое цунами. Э, оно ну, а нифига не... А! Капец! Вообще капец, дурацкое цунами. Ладно, все, я выплываю все-таки так. Всё, надо держать курс обратно. Все-таки. Надеюсь, я приземлюсь возле своего домика. Да, я на это надеюсь. Давай. Я, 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 я. Я прыгаю. Юху. И вот так вот булька. Вау, вот это я, конечно, классно прыгнул. Но это дурацкая цунами все-таки еще плывет. Она еще плывет. Ладно, все, короче. Вот так вот все, короче, пофиг на эту лодку. Че она разбьется, че не разбьется. Все, короче, пофиг на эту лодочку. Что с дверью стало? Ладно, пофиг, короче, ребята. Я, наверное, уже пойду вот так вот сидеть на диван, на своей кроватке и думать, что делать дальше. Ой, капец, ребята, я то вообще не понимаю, что за творится, что за хаос там творится. Я вообще не понимаю, там, там все-таки есть у или нет. Цунами есть! Я уже забыл про него. Так уж что ну, вот наша крутая, крутая система. Тут уже мыши завелись какого-то фига. Дверь вообще сломана. Вообще не понимаю, зачем мне вот эта лестница, если она вообще бесполезна. Ой, капец, тут третий слой подошел, ребята, я даже не заметил. Ну, капец вообще. Ну ладно, ребята, короче, ну что ли, цунами все? Это все цунами, похоже. Ну, похоже, что ли, блин, а... <с> ставьте, блин, а, что ли, лайки, что ли, подписывайтесь на мой канал. Ну, что, этот цинамит вообще лошарская Посмотрите, я защитился просто простой стенкой. Вообще, вообще, это не как оно так пролажало. Ну, что, друзья, ладно, за я, Нубик. В Майнкрафте, так сказать. И все пока не понял это что такое где дырка была я забыл ту дырку закрыть все теперь точно конец я забыл то что большая волна еще существует цунами в дом в дом быстрее в дом все дверь закрыть второй этаж ух ё-моё Опа. Нифига себе, вот эта фигня! Ладно, я от нее лучше закроюсь. Вот так вот. Все-таки дерево потрачу, я все-таки в село схожу. И за новым пройду. А, быстрее, быстрее! Нужно хотя бы вот это защитить. Так. Пам, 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 пам. Все, у меня все дерево кончилось. Все, в принципе. А, так тут еще большая волна! Капец. Мой огород, надеюсь, не снесло. Он там, наверное, под бульками. Где-то там. Да, вот мой огородик. Ух, ладно. Ладно, ладно, все, короче, домой. Потому что тут капец что творится. Ох, ох дверь закрывать. Что там? Опа. О, боже мой. Это реально очень огромное цунами. Из гравия. Оно только что сейчас будет меня вот это порабощает надо блок сюда, что ли, поставить. А нет, я этот блок поставлю на люк, чтобы тут э, мне не прорвало люк. И чтобы вот это цунами не, про, не прошло ко мне домой, потому что у меня совсем блоков нету. Капец! Ах ты, как тут все, короче. А, нет. А, да! Все, короче, все. Пока-пока. Все, пока. Фух вообще капец. Голема все, короче. Наверное. Ну-ка. так реально все. Реально все. Зачем я сломал деревяшку? Где эта деревяшка? Вот она. Так, давай. Вода. Все, короче, просто закрывать нафиг. Лестницу убирать и вот так вот ставить. Фух. Капец, я вообще чуть не обкакался. Ладно, так надо, наверное, быстрее до своих животных пойти. Бункер, бункер, бункер обязательно. Уху, вот тут, тут вот реально безопасно, потому что в моем доме очень безопасно. Там стекла и могут от големов не пробить в цунами, короче. Ну ладно, друзья. Схоже, мы сегодня спаслись от цунами из э, гравия и ладно, короче, с вами был я, Нубик в Майнкрафте и всем пока!